Истории инки из Лапландии. Шаманка инка и последний рев Мохты. Часть 5. Колокольчик вернулся к инке, и она позвонила. Цинь, цинь, цинь. Корни дерева потянулись к медведю-оборотню, обвивая его тело, как древние змеи. Мохта издал пронзительный крик и обратился в дерево. Столетиями он бродил между мирами, похищая детей, отбирая их сердца, чтобы продлить свое мрачное существование. Сотни матерей взывали к небу, но их крик тонул в сумраке. Столетиями его тень скользила над селениями, и земля хранила боль родителей, что потеряли своих детей, не зная, куда исчезли их души. Теперь все вернулось. В наказание за ярость и за ту боль, что он сеял, инка оставила ему глаза, вечно открытые, вплетенные в кору. Он был обречен видеть, как страх уходит, а любовь возвращается. Инка наложила заклятие, чтобы его взгляд никогда не закрылся, чтобы он вечно смотрел на свет, который когда-то пытался потушить. Таков был его удел — помнить, не жить и не умереть, а быть свидетелем того, как мир исцеляется от его же тьмы. Когда Мохта был заключен в древесную темницу, чары, державшие Нилоса, растаяли, словно утренний туман. Глаза, вплетенные в кору, видели, как родители обнимают сына. Он понял, есть сила куда более древняя, чем гнев и ненависть. Сила любви. Та, что способна не только разрушить чары, но исцелять самое темное сердце. Инка снова позвонила в колокольчик. Дзынь, дзынь, дзынь. И светлячки понеслись к древнему сердцу, которое 300 лет было сковано. Они окружили его. Под их светом сердце вздрогнуло и, освободившись от вековых уз, медленно поднялось, отрываясь от цепких ветвей, державших его в мрачной пещере. Где-то в глубине прозвучал голос ребенка, похищенного Мохтой 300 лет назад. Теперь его душа была свободна. Ветви, что прежде были цепями, внезапно ожили. Как только они вышли из пещеры, та обрушилась, будто никогда и не существовала. Камни с глухим стоном осели в глубину, затихая навеки. В самом центре поляны стояло дерево. Оно возвышалось над землей, словно прорастало из самой тьмы. Его кора мерцала, а ветви в каплях росы дрожали тихо, как будто дышали. Это было то самое дерево, в котором теперь навсегда покоился Мохта. На горизонте поднималось летнее солнце. Инка склонилась в благодарности перед духами, и лес прислушался к ее шепоту. Дерево, в котором теперь был Мохта, медведь-оборотень, медленно шевельнуло ветвями. Родители горячо поблагодарили инку и духов за спасение сына и, взявшись за руки, направились в обратный путь. Когда они подошли туда, где прежде простиралось черное безбрежное болото, остановились. Болота больше не было. На его месте раскинулся просторный луг, зеленый, усыпанный северными цветами и ягодами. Раньше он был болотом страха, но теперь страх отступил, и земля вспомнила себя. Сотни светлячков кружили над цветами, будто звезды спустились с неба, чтобы проводить их домой. Ветер был теплый и пах морожкой.
Где-то вдалеке звенела струйка ручья, словно сама земля запела от облегчения. Родители пошли по новому пути, оставляя за собой следы на мягкой траве. С каждым шагом Нилос становился крепче. Его лицо больше не было бледным, а глаза ясные, как утреннее небо. Позади зашумело дерево, то самое, в котором был заключен Мохта. Его ветви дрогнули, словно кто-то тяжело вздохнул. На мгновение глаза в коре моргнули не от усталости, а от того, что в них впервые появились слезы. Страх, боль и ярость были изгнаны. Теперь осталась только память. Инка прошептала, едва касаясь души Мохты: «Помни!» Зверь больше не был зверем. Он стал частью леса, частью сказания, частью тени, которую оставляют воспоминания. И где-то в глубине земли, под корнями древнего леса, дети, некогда заточенные Мохтой, наконец обрели покой. Их имена вернулись в пение рек, их смех в трели птиц, их души в дыхании мира. А Мохта обрел тишину и покой. Инка сделала шаг вперед и обернулась в последний раз. Она знала, это не конец. Там, в глухих уголках мира, где еще плетутся древние сказания, ее имя стало символом надежды и силы. Инка не просто вернула забытые души, она вернула их к вечной жизни. Время и тьма не властны над теми, кто носит в себе свет. И в тот миг воздух сгустился, небо потемнело. Из сумрака появилась Рута. Ее лицо было бледным и жутким, глаза темные, а губы изогнуты в зловещей улыбке. Волосы струились, как черный дым. Под ее ногами трещала земля, трава увядала, а небо стало черным. «В этот раз ты одержала победу. Но не обольщайся, Инка. Свет твоего сердца не вечен. Сколько раз ты сможешь заглянуть во тьму, прежде чем она заглянет в тебя?» Инка подняла взгляд. В ее глазах отражалось сияние, то, что не гаснет даже в самую долгую ночь. «Твоя сила держится на страхе, а моя — на памяти и любви», — ответила она. «Память? Все забывается, дитя земли и неба. Даже звезды умирают, даже имена стираются ветром». «Может быть, но пока хоть одно сердце помнит, ты, Рута, не победишь». «Ты думаешь, что спасла мир? Но разве ты не чувствуешь, Инка? Кто-то идет древнее и сильнее меня». Ветер поднялся, словно само небо откликнулось ее словам. Пепел и свет закружились вокруг Инки. «Тогда я встречу его», — произнесла она тихо, но твердо. Рута улыбнулась. «Мы еще встретимся с тобой, Инка, дитя земли и неба», — сказала она и исчезла, превращаясь в вихрь черного тумана. Когда вихрь рассеялся, небо снова стало чистым, и вспыхнуло сияющее солнце.
Дерево, в котором навеки теперь заточен Мохта, зазеленело. Дух медведя-оборотня ушел в вечный покой, и дерево стало иным. Оно ожило. Инка отправилась домой, чувствуя, как ветер треплет ее волосы и как жизнь продолжается. Так завершилась эта легенда. Но кто знает, что принесет следующий день? Пейваш, золотое солнце, поднимись над горами, коснись мха и моря светлой тропой, пройди по небу, прогони тени, пробуди зверя. Биваш, дыхание жизни, не ты в капеле росы, ты в птице на ветке, ты в дыхании матери, ты в сне ребенка, ты в каждом шаге, в каждом слове. Ой, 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 биваш, ой, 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 биваш, ой. Приди с севера, приди с юга, неси тепло и ясный разум, а море реку очисти тропу, даруй дыхание миру новому. Биваш, сияй на челе, мы дети твоего света, племя земли, танцуем в круге, поем тебе песню, пока ветер несет твое имя.